Доброе утро. Доброе утро. Проснулся, но а почему, что у папы компьютер загудел. Время уже, видишь, пятьдесят. Первый только проснулся. Я, я успел три раза проснуться и три раза заснуть. Уже, раз уже скоро жарить, а вы еще кисели не поели. Все, и должен быть. все на крахмале, желе на желатине. Так. А вы что, что не снили? Здравствуйте. Уже два часа назад снили. А я не заметил. Непогодка нормальна. Подивись, покажи, сколько ягерей уже распустилось. А, получил? Слышу, Вику пошел будить. Короче, сейчас она ему разбудит. А они же заходы и горят. А что а они все била. одинаковым цветом? Нет, все, что бело будет. И там, наверное, будут такие беленькие, светлые. Тут, наверное, два сорта. Красивенькие, да, Нет, красота. А что, листья не такие какие-то? По ну, помидорам не топчись, да. Я его скосил, траву вокруг него. И... Я не затоптал, где это затоптал? Это бурьян. Вот бур О, там, в середине помидор. Ага. Я срезал эту, так крику было. А то я глянь, как крикнул, да? Ты чего не ешь? А я уже тут. Хай это ты, трошки нагреется. А кто ж теплый кисель есть? Здрасте. Это бачили, что тем более в воде сопельки. А да, то сопли на то не, не действует. действуют. Горлышко. А то вчера твой этот фильтр майстровал в воде ковырялся. Да. Воде, то и то, Тебе, Один, да, такие. Невеста разрослась, такой вкус. это не невеста, да? Уже нехде. Mm. <laughs> не невеста белая, это? Это на такие какие-то начёты кора засохшая, не, не кора тя. А ця... Слышишь? Корица, не, я корица такая, такая светленькая, темнейшая. Понял, тебе замечание написало. Не с буска, а с бузуны Узара. Кваса, рублять. Бузок цесочка. Сирень. Так, человек. Да хотя можно и сирени, скажи, попробовать. А, Дрожди сахара накидал и получится что-то. Не, ну подойди, что будет. Я что-то подстрелять то будет. Нашел-то вот, а цей, залезял когда ворота, думал, все это будет сверху, он сыпятся на глазах. Вчера только поза это самое, ну, хлеб-хлеб-хлеб сухофрукты. <соцентричные> Переедать. Шо вы, по, по шашлыку что решили, шо? на обед, что на вечер? А я знаю. давай на обед, муж. На обед. Что вы до шашлыка будете? Картошку надо. Шашлык с шашлыком? Почистить картошку. Чайок так. Варерок сейчас пьем, глянем. Так, давай, ешь ты. А то уже скоро обедать, а вы еще не позавтракала. Да. Ну так воду, воды взял, пообливал. И, надо. и текай сразу с хаты. Не повторяй, что папа сказал. Так водой быстро просынайся. Теперь сейчас рубить, не надо. То есть компот собрался закрывать? Сейчас? Не, с этого. Скажу сегодня? А могу сегодня. Могу устроить. <свят> Винограда много. Ну да. вы виноград закрываете, вы. <свят> Не хочете есть. А ну вот в магазинах даже сок. Если яблоко с чем-то берут, а вот возьми там вот виноградный сок. Я смотрю на любителя. Так, Или чисто грушовый. Я раз передачу смотрел, почему в Союзе так много садов яблочных садили. То, что яблочный сок сочетается с многими соками. Ну, видите, миксовали и хорошие сока получались. тоже сейчас получится. Так зато повставала. А сейчас скажу, что это папа сказал. Ага. Они а ж не поверят. Поверят. Папа всегда. Так, попусти, кто? так ну а что ты ховаешься за папу? Сейчас двоем будет получать. Сейчас я ведерко воды наберу еще и маму покупаю. Да. Фу. Если бы оно с сахаром было, оно ага. витамины. Что, я дрова буду пилить? А пилим а, а, Какие вот... дрова? Да это там, где дрова, бачишь. А где у нас дрова лежать? Вот и как раз туда надо в закутку тебя закинуть, потому что там мамы на помидоры, чтобы не потоптать. Чтобы ты мне не подал дровы някой. Давай, Ишипов помогать. Капочками <laughs> Кабачками похвастись. Урожай такие вчера собрали. Буду сегодня закрывать, скажут, в неделю. Ну, и кров. А закрывай, что делать? Ну тут ничего, делать. О, и тут распустился. Интересно, is После дождя и огурцы пошли пополоть их, пополивать чем уже. таких сантиметров по 5 есть. Китайцы твои, когда поспеют. А, здоровые, глян, уже хорошие. И их можно рвать. Картошка внизу уже сохнет. Я по Выше меня насколько. Да, она Тут одних этих, он длинных, можно собирать уже. Вон, тут... Я знаю, Андрей. Я ж... так. знаю, да, я керую. Ну, только ну, что. Лазить по всей ну, плантации. Все... Все За малосоры, идет Лучше, чем эти, свежие. Мне малосольные нравятся. К -к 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 -к. Тут две обои рвишут. Тут здоровый где-то был. Это тоже под низом уже он сохнет. О, плацик такой. Ну скажи, что ты уже поел. Найди все. Вот так молочку ему, да? Да. Двигается шина, огерочками на спипу. Падаречный этот Кабачки я а, вот тут. Надо пошакать горло. Давно меня и захрипше, чьи, не понятно. О, какие длинные они. такие, это как месяц. Нагинайся и дивися. Мы уже все приготовили с ней. Пожарим и нормально будет. А, тут они, тут они других, Там мама уже прошла. Они тут папа киселя, она тут и булка. Ага. Она что папа захочет. Це люди. Як не напишуть з утра, да, то це. Ось. Поїв, да, молочну. Там три ложечки з'їв, оце все їда у нього, Мимочка, я, що я три ложечки з'їв. А бачиш, я ж кажу, я ж знаю. Не думай, що діти їдуть. Ось так вони їдять. Ой. Так що дівчата ще не розписують. Ага. Так, пошли горло зараз попшакаю. треба буде подумати, як навести на цю. И что-то там забыл. Это поскорябое, если точно. А это тоже гирьки? Да, тоже гирьки. А все, все, гирьок, блин. Месяц. Цикаво, кто его будет есть? Да ты же будешь с мясом. Химик. И... Да. фильтрую воду. А <laughs> что оно тебе надо? Надо. Надо. Думаю... Надо, чтобы оно было чисто. Соображалка работает. Тикиши. Пить да. не советую, да, ну. Учили, я честно скажу. Ну, и одна осталась. Mm. Мамино улюблене, як вона для тебе купулялась. То А друга отих всіх цих. Так, біжи, горло, лічи. Це не моя робота, це ваша робота. Мачка, бачите, мою купу вже. Тут там десь... гуляла. Я уже успею поцарапаться палочкой. Ой. Uh -huh. Надо быть аккуратным. Вот эта палочка и туда. Ой, что у тут, наверное, пылять надо еще. Че нет? Наша пыля

Мишка, это не сильно богато. Не. Мишку тоже кидать? Да. А, ну, оно сейчас пыль все тут. Угу. Она мясо видел, сколько надо жарить. Где? Бояшу, бояшу сегодня... В веранде. Да. Витарец, может, подумаю, пожалуйста. Нехай прапор разъемнется. Да, Попадание <реш> общего. Я знаю. Когда почекать? Да еще рано. Десь да. в 11 хотя бы. Да еще надо. Це ж два дохода, дохода, да? Да, наверное, на два. Там все не влез. Или на две решетки. А, ну тогда, да. да. Сегодня теплее буду. Вчера ветер прохладный дух. Через не допадают. такой жарой на дереве сохнут. Надо свой цветок в порядок провода. не, не я На кабачки зараз помила, я принесла її. Іх резать чуть. А, Все. це ж вбивати теж, так? Все, там я не знаю, що це, от вона сама знає. Я не лізу, нічого не мішаю. Дівчата теж не люблять, як я коли буваю. Це. Коли наоборот йдуть, мама посидь, якщо будеш підказувати, коли я вже сама бачу, що я тут вже не буду. Дитина хоче сама все зробити. Я нічого. Вона каже, тільки мама, давай я зараз на, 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 на три кілограми зроблю. Кажу, ну діла на три, а потім, якщо це, тоді ще кабачки, то є, то не проблема зробити, правильно? Хай пробує, якщо все нормально вийде, то ще може на порцію робити. Там нема що робити. <кхід> нема що робити. Сейчас здесь на солнце надо поставить. Красиво, да? Сейчас выбираю. Добрый день. Добрый день. Пока охотник за деревом сидит. Бабочек ловит. Не иди до нее. Что, за деревом сидит? Угу. Муся, не дай Бог, ты что, не можешь этого делать? Жук еще один. Сейчас я говорю, Не надо, не кажи ему. Тарахтелки уже полчаса. Люба позвонила. Я пошел, Вика картошку чистит. Говорю, пойду я распаливать. Вот в 11 часов, когда это дело будет вы обедать хочется шашлыком. Запах стоит ветки. И это ну, в основном фруктовые. Ну чуть-чуть шелковицы. Ну, шелковица нормально тоже. Так. Сейчас прогорит. И, правда попробуем две сетки всунуть, чтобы жара хватило. Надо, кажется, чтобы кабачок не пропадал. Рагу, наверное, сделаю. Рачу. Дело тоже хорошее. Я его, правда, не ем. Ну, девчата едят. Вот так и дело. Пахнет. Уже, говорю, еще мясо не ставили, а уже пахнет. Так, Андрей уже распалых там. сейчас Пекуся картошечку чисто, молоденькую. Уже достала этот кабачки. Достала. Ну, вот. <laughs> да, я с была. <laughs> этот. Хорошие же кабачки такие я уже принесла. Огурчик. А то, что я малосолила, вот то я про эти рассказывал, говорю, рагу надумали, что он там. А завтра хочу котлеты гречаники сделать. Я посадочное место сделал. Для меня? Ну, там. посмотрел, куда дым будет идти. И туда поставил. А ты специально. Ну, угли перегорят, вот тут поставлю, чтобы переворачивалось. Тебе ж нравится шашлыки жарить пахнет, это. да, трава? Рагу завтра хочу сделать овощной. котлеты гречаник. Гречка осталась, а фарш есть. Фарш вытяну сегодня. это. Хочется этот кабачковый торт. Не, на завтра можно сделать с игорком. Ну, вот такие. И постирать уже надо. Что Бо после завтра будем ехать в Чернобай, съездим. В общем, каждый день что-то из Такие из планы. Свека картошку. Стала она быстро вариться. Не на сейчас этот будет. Через мясорубку крутить кабачки. О. Да, там надо через мясорубку. Они я я вчера переспрашивал, говорю, сбивать. Точно надо и меня посадить. Ну, это, Павла, сейчас я. и поставили жариться. Свинину решили отдельно. По отдельности, да. Наде куски не понравились. Здоровье. Не, вот эти даже не будут, они такие должны быть, а это что еще жарится. Пахнет, девочки, мальчики, дуже пахнет. Ой, Господи, красотень. Мне нравится тут, как посажено все. Сейчас пойдем гляну, что там Нина Ну, делай Так, Нина расскажет, что будет делать. Да. да. Вот Сначала ты. почистить надо вот эти кабачки, свезить 3 килограмма, потом надо их перекрутить э, через мясорубку. Я тут рецепт писала, давала мне Нина Ивановна. Дальше я тут уменьшила и сделала на 3 килограмма, хотя на 6 килограмм. Но ну, мы пока на так на порцию. Да. Так тут 250 грамм томатной пасты, 250 грамм майонеза, дальше зубчики чеснока там На, она... по вкусу, да? да. Угу. Дальше столовая ложка соли, полстакана сахара да. и пол стакана Ну, Тут я по мере, оно по 130 грамм там, угу. вышло. Ну, сейчас не надо перекрутить кабачки, да? Да. А потім треба все это змішати. Спочатку змішати олію, сахар, соль і тоді все это, щоб воно проварилось. Потім уже добавлять там одну пасту, уже як провариться да. тоді, а потім ще покипить, де? Да, ще покипить і чеснок надо ага. добавити. Ну, взагалі, будемо пробувати. Подивимося, якщо добре, і уксус. то. І ще уксус ти постав уксус, бо забудь. Чи ти не забудеш уксус? Та ні, я не забуду. Все добре тоді. Все, роботай. Не мешать. Картошка, а где крышка? А крышка сейчас. накрывает ну, иди. Угу. Вот так вот. Я достала кабачки. Глянь, да я там этот, этот кетчуп еще, уже два дня стоит. Сегодня пустым. Хороший кетчуп. Эти малосольные все что робили подвала достала. Добрый, я же пробовала. Так, и огурчики порежем еще. М -м -м. Класс. М -м. Вкуснятина. Вкусно-вкусно будем кушать. Пахнет. Пахнет ага. То я иду, по якби запаха не было, и не пришла. <laughs> Сейчас Ина будет перекручивать. Картошку поставили, варится, все нормально. И мясо жарится у нас А что пока не пить. Потому... Не, все равно уже красиво. Таке. Начинаю уже, да? согнуть, это я не подумал. Согнуть? <coughs> ну, хай А потом? Так что так вот? Чуть поменьше размером, Ну зато это вот окорочка. А, вот это? Да. А, -а, -а. Сюда то окорочка плохо все. <coughs> а тут можно регулировать разные эти самые высоты. Просто эти бока подгибать. Понятно. Вот этих купил. Uh -huh. Бролеров, цыплят насаживают. Бролеров? Uh -huh. Тысяча цыплят, ну, большие, на подроще. Так может и цыплят, ну, не бролер. Не-не, бролеры, бролеры, цыплята. Ну, правильно будет. Ну, я же тут довыращивались. Да, молодцы. Вам укус? Ай, добрый пахнет. Я. Как ни странно, у нас свинина быстрее пожарилась, чем курятина, угу. Красив... да? Красиво. Красиво. Не засушивать, да? Развернем, чтобы удобно было. А? Сочно получилось. Ай, запах пахнет. Как... Угу. Даже надо кусочек попробовать. Обязательно. А? Это, я уже думаю, не, не должна сырая быть. Вот он как раз найден. сейчас пробую. Сейчас забракует, скажи, на уксус много. Уксуса много? Ну ты сейчас забракуешь. Не, на мне наоборот, я люблю, чтобы уксус был нормальный. Тут вчера вечером начала экономить. Сейчас скажи, что надо. Вкусно. О, Тут да, у вас Аня звонит. Только хотел ей видео отсылать. Алло. Доча, здрасте. Алло. А что ты вышел в Я не поняла. Вот только, только снял, чтобы тебя подражнить. Думаю, сейчас... Только снял короткий, думаю, сейчас ей это шлю, чтобы подражнить. Она... Только и добрый вообще. Так, кто бы сомневался. Да. А мы на пляж собираемся. Ля-ля-ля. Ой-ой-ой. Теперь мне холодную воду только не купайте. Яка